И решила бабушка испечь колобок. Замесила она тесто. Скатала бабушка колобок и поставила его печься в печь. Испекла колобок. Судиться на окошко, а сама пошла отдохнуть. А не поседи колобку, стыд бы на окошке, но решил он на бегу поразмять две ножки. Я жил в деревне с бабушкой и с дедушкой жил, играл с блинами в ладушки, салатами дружил. Но вскоре надоело мне в родной печи сидеть, и покатился смело я и песню начал петь. И я от бабушки ушел, очень хорошо, от бабушки ушел, очень хорошо. И пою я, между прочим, тоже очень-очень. Здесь меня никто не ест, побегу я быстро в лес. Прыг с окошка, и в лесок покатился колобок. Мимо елок и берез, мимо бабочек, стрекоз. В небе солнце красное, погода распрекрасная. Солнышко, выходи, солнышко, лучки. Ребята, встали. Вот летучиков встали, ребята. Обзывайте лучше волком или сук. Нелегко
сами Бог. Заяц. Сытный, полезный, съешь. Ты знаешь, я люблю пирожки. С морковкой, с капустой, с черникой. Ну, с голубикой в крайнем случае. А что у тебя внутри? Какая начинка? У меня есть гриб без начинки. Тогда не подходит. Извини, я тебя есть не буду. Из-за леса, из-за гор выбегает серый волк. Я серый волк, с вами шел, однако очень добрый и большой. Да я Колобок, ты что, книжки не читал? Нет. Съешь меня, я очень колоритный. Я люблю козлятушек, непослушных ребятушек. А сейчас, детишки, поиграем-ка в ловишки. Умеете играть в ловишки? Да! Поиграют сначала наши смелые мальчики. Выходят Илья, Магомед, Максимка. Пошли. Так, детишки, ну что, буду вас Подавить цветочек нет, я тоже женщина. Ну, где же мне цветок-то достать?
Колобок, не огорчайся. У нас же в гостях весна. Сейчас буду.